Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Владислав Полищук, и сегодня в этом видео мы поговорим с вами о мантре Марса. В Джотиш эта планета считается самой агрессивной, и ее олицетворяет Нарасимхадев, это воплощение Бога, которое оберегает своих преданных, и повторяя эту мантру, можно защитить себя от множества всяческих бед. И сегодня мы будем повторять ее 108 раз на четках из 108 бусин, и я расскажу о ее влиянии. Первое, что важно сказать, что эта мантра нужно повторять, чтобы цикл ее воздействия произошел. Сильный такой хороший восстанавливающий энергию Марса, нужно повторить ее 10 тысяч раз в течение 20 дней. То есть, если брать вот такие четкие, то это 4-5 кругов в день примерно. Вот. Нужно начинать начало практики повторения, это когда транзит Луны, то есть Луна проходит по натальному положению Марса в вашей карте, или же во вторник. То есть также, если не хотите месяц ждать, то вторник. И значит, что делает эта мантра? Первое, она укрепляет волю человека, дает больше силы воли, дает смелость, решительность, выносливость, порождает импульс к рискованным поступкам, развивает лидерские и организаторские качества, увеличивает быстроту реакций, дает удачу в приобретении собственности. Здесь имеется в виду земельное, потому что Марс отвечает за земельную собственность. Итак, мантра Марсу, также она обладает очень сильной защитной силой, если вы чувствуете воздействие какие-то в свой адрес, там, знаете, люди там говорят порча, там еще что-то из глаза, еще что-то такое. Все это, эта мантра очень сильно очищает подобные вещи. Давайте 108 раз повторим. Ом намо Бхагавате Нарасимхадевая. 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 Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. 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 Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya.
Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Om Namo Bhagavate Narasimhadevaya. Даже не хочется глаза открывать. Такое ощущение, энергия. Знаете, когда читал мантру Луне, вот на видео я засыпал посередине, она умиротворяет. Вот здесь прям так. Очень удивительная мантра. Очень важно, чтобы в это время вы не двигались, чтобы вы максимально концентрировались на звуке, тогда мантра будет иметь очень хороший эффект. И также в плейлисте на моем канале по мантрам, там можно найти видео «Лучшие позы для медитации». Вот посмотрите его и применяйте. Спасибо большое за внимание. С вами был Владислав Полищук. До встречи.